я попрошу пять минут вашего внимания для того, чтобы я мог довести свою позицию в данном деле. Суть, я скажу своими словами, гражданским языком, для того, чтобы было понятно не только уважаемым судям, но и общественности, и средствам массовой информации, которые здесь находятся. Начиная с 31 октября 2015 года, организованная преступная группа под названием Генеральная прокуратура Украины, находясь в сговоре с определенными политическими, будем так говорить, бизнесменами, которые находятся в Верховной Раде, я не хочу называть их фамилии сейчас, приняли ряд действий с целью лишения меня свободы и жизнедеятельности. Таким образом, они похитили меня 31 октября прямо ездом на глазах у моих детей, Следователи прокуратуры при помощи Службы безопасности Украины. Об этом писали и показывали все СМИ. Увезли меня на разных видах транспорта. Вертолеты, машины, броневики. После чего я оказался в городе Чернигове. Почему в Чернигове я так и не понял? Но, как оказалось впоследствии, в Чернигове, в Новозаводском районном суде должны были мне дать санкцию на арест. Но у них не получилось, поскольку доводов было недостаточно у прокуратуры генеральной для того, чтобы меня арестовать в Черниговском Новозаводском районном суде. Таким образом, из Черниговского районного суда по истечении 72 часов меня заново похищают сотрудники прокуратуры и Генеральной прокуратуры и Службы безопасности Украины. Я опять оказываюсь на СИЗО. Таким образом, я находился без суда и следствия, без санкций, на ограничение свободы более 130 часов, Ваша честь. В результате меня привозят в Печерский суд по месту нахождения уже следственного органа, потому что к этому времени добавили они еще один эпизод и таким образом обозначили следственный орган по месту Печерского районного суда. Печерский районный суд, если вы помните, выпустил меня под круглосуточный домашний арест, поскольку, опять же, прокуратура не довела своих доводов относительно тех эпизодов, которые они пытаются выменить. Я хочу вам сказать, что дальше цинизм этой преступной группировки, которую возглавляет господин Шокин, дошел до предела и до верха. Им хотелось любой ценой меня ограничить мою свободу и мою жизнедеятельность. И с целью, там, не знаю, может быть, морального надлога или другой какой-либо целью, именно посадить меня в тюрьму. Хотя у меня дома несовершеннолетние дети, которые проживают со мной, и родители, инвалиды, которые проживают со мной. Таким образом, они искали любые схемы для того, чтобы реализовать свой преступный сговор между, опять же, сотрудниками ГПУ и некоторыми политическими бизнесменами, которые находятся в Верховной И вследствие чего и возник Днепровский районный суд. Потому что там нашелся так называемый судья Чарус, чье имя уже в обществе стало нарицательным, как и имя Тетушка который любым способом, ведя заседания три дня и три ночи, вытаскивая меня с послеоперационной постели, заходя ко мне следователи заходили в палату в пол второго ночи для того, чтобы зачитать какие-то документы, которыми меня обязывают прибыть на судебное заседание. Так вот, судья Чаус, последнее заседание, которое он вел более 36 часов, даже не слушал дело по существу. Он просто, хотя прокуратура просила изменения э, э, санкций, он просто влепил новую санкцию. Новую, хотя его об этом никто не просил. Он вышел за межи своих полноваженных, за межи жалобы прокуратуры и так, далее и так далее. Этот процесс стал историческим. Его все наблюдали и видели как сотрудники прокуратуры завели в суд тетушек, которые устроили драку посреди ночи, пока шло заседание. Поэтому, Ваша честь, Вы мудрые люди. Вы понимаете, для чего было сделано изменение подсудности для чего они регистрируют разные выносные отделы. Завтра они могут зарегистрировать, не зарегистрировать, а просто разместить в Борисполе или еще где-нибудь там, не знаю, в Голосеевском районе, где будет судья согласный на беспринципный беспредел. Поэтому я обращаюсь к вам, потому что я вижу, что вы мудрые люди, что вы пережили не одну власть в этой стране, и понимает, что это дело чисто политическое, что штучно створиваются такие условия именно для достижения цели ограничения моей свободы. Поскольку я являюсь политическим деятелем и смело выражаю свою позицию, достаточно открыто и законно, и это многим не нравится. И поэтому я прошу вас, об одном. О справедливости. О том, что вы сегодня являетесь третьей властью. И вы это знаете. И не должны об этом забывать. Я уверен, что люди, которые командуют всем этим политическим театром, не имеют на вас влияния, и вы сможете вынести правильное решение, правильное Определив подсудность по моему делу. Спасибо, вашу честь, я поддерживаю коваторство своих работ.